просьба о лечении, туда интегрированы и вопросы, связанные со скорой помощью. И вот именно скорая помощь, экстренная, неотложная. Алиса Флюровна, разбираетесь, ну вы как медик сами, понятно, разбираетесь, а в целом жители разбираются в этом? Да, мы анализируем сообщения, которые по этой теме поступают к нам от жителей, и видим, что иногда есть непонимание, что медицинская помощь у нас делится на скорую и неотложную. Вот здесь вопросы возникают, связаны они с тем, что время доезда бригады скорой помощи и неотложной, оно немножечко разнится. Давайте об этом сейчас узнаем непосредственно, что называется, из первых уст. И с нами на связь выходит Аяс Ринатович Камалов, главный врач Республиканской станции скорой медицинской помощи, Центра медицины катастроф. Добрый вечер. Добрый вечер, Анатольевна. Добрый вечер, уважаемые жители. Да, итак, экстренная и неотложная помощь. Еще раз проговорите, что это? Вы знаете, даже некоторые наши коллеги, но в силу специфики своей работы, не знают, что такое, чем отличается экстренная помощь и неотложная медицинская помощь. Скорая помощь, в первую очередь, она и была создана как служба для оказания экстренной медицинской помощи. Что мы под этим понимаем? Это те состояния, которые жизнеугрожающие. Да? То есть это острый инфаркт миокарда, это инсульты, это какие-то ДТП, травмы, пожары и так далее. То есть это те ситуации, когда пострадавший, больной требует, у него есть жизнеугрожающее состояние, и он требует немедленного оказания помощи на догоспитальном этапе и немедленной госпитализации в профильный стационар. На это нам дается всего лишь 20 минут, так называемое время доезда на этот вызов. Что касается вызовов категории неотложной, это все оставшееся, это и температура, и какие-то боли, то есть признаки обострения какого-то хронического заболевания. И здесь надо дифференцировать, то есть время доезда 2 часа, но в часы работы поликлиника, когда наш оператор принимает вызов, у него существует четкий алгоритм для того, чтобы он понимал, какое это жизнеугрожающее состояние, либо это неотложка, температура, что-то там болит зуб и так далее, и, соответственно, принимает решение. И в часы работы поликлиник те вызовы, которые не требуют, они не жизни не угрожающие, мы передаем для работы неотложки в поликлинике. В тех случаях, когда, скажем, состояние пациента ухудшается, идет повторные звонки, мы можем этот вызов с поликлиники забрать обратно. То есть ситуации бывают совершенно разные. Наступило ухудшение состояния. Соответственно, я хочу сказать, что этот вызов мы не просто отдаем в поликлинику, мы еще и следим за ним. Мы видим на наших мониторах о том, что этот вызов принят обязательно к обслуживанию в поликлинике. Мы следим за этим, отслеживаем. То есть вызов брошенным не остается, что мы отдали в поликлинику и забыли. И хотелось бы еще раз сказать, что ситуация, когда вот читаешь, тоже в соцсетях, читаешь, вот скорая не приехал. Такого быть не может. То есть скорая помощь не выехала, значит состояние было неотложное, не жизнеугрожающее, поэтому вызов просто был передан в поликлинику. Скажите, пожалуйста, а как человеку понять, что к нему приедут за 20 минут или в течение 2 часов, или к нему просто придет врач в течение суток? Знаете, после того, как диспетчер 03 определит статус этого вызова, обращения, соответственно, в конце он всегда проговаривает эту информацию. Говорит, что к вам ваш вызов отправлен на неотложную службу в поликлинику. То есть, возможно, что люди не воспринимают просто эту информацию. Аяс Ринатович, а можно говорить, попросить ваших коллег говорить четко? К вам врач приедет в течение 20 минут, кроме тех случаев, когда непредвиденные обстоятельства может быть все в дороге, или к вам врач приедет в течение 2 часов, или к вам приедет врач, скорая помощь, или к вам приедет врач в течение суток. Мы можем это вот в конце прям проговаривать? Да, конечно, Елена Анатольевна, мы как бы и так в алгоритме это заложено, но с учетом вот этих обстоятельств, да, конечно, мы обязательно эту историю проговорим с коллегами, несем дополнительные какие-то уточнения в разговор диспетчера.